8 утра. Я приехал с работы. Вот небольшое затишье сейчас. Главное, чтобы винт не стартанул. Вот я сейчас залезу, его завяжу. Потом буду снимать уже винту, генератор, смотреть, что там накрылось. Сейчас я буду первым делом все это дело завязывать. Так, залез на мачту. Ну, по лопастям скажу, все выдержало. Не вижу я никаких изломов, трещин, ничего нету. Лопасти целые. Намотала веревку, которую я вчера кидал. Вот что самое плохое, я вижу там внутри часть от бандажа. То есть, я так понимаю, магнитом пришел капец. Вот. Ну, сейчас пока завяжу винт. Вот. Посмотрел я токосъемник целый. Вот так вот. Все целое. Винт крутится, да. Но вот, что-то там задевает уже. Не знаю что. Будем вскрывать, смотреть. Все завязал. Лопасть. Растяжки растянутые. Мачта вся качается, страшновато. Вот веревка, которую я вчера петлей накидывал, чтобы хвост отвернуть. Она не выдержала, оторвалась. Вот я ее отвязал. Ну так в основном все целое. Вот, кроме генератора. Выдержал токосъемный узел. Сейчас попробую покажу. Вот так вот. Так вот. Вот там все щетки целые. Абсолютно все целое. Ничего не погорело. Сгорела вся обмотка. Вот. Железо. Не знаю. Короче, вскрытие покажет. Посмотрим. Увидим. Сейчас переоденусь. Вот ветер уже усиливается. Мне просто повезло, что я приехал и вот этот вот затишье ветра успел застать, чтобы винт дальше не пошел крутиться. Вот. Ну все. Лопасти снимать буду. Хаб, кокель, генератор. А там уже вскрытие покажет, что там, как там. Снял лопасти. Все лопасти абсолютно в идеальном состоянии. Ни намека на какие-то трещины, что-то такое, отслоение. Ничего на них такого нету. Все 5 лопастей в абсолютно идеальном состоянии. А наверху генератор практически открутил. Вот сейчас машина мне приехала на ремонт, пока некогда с генератором возиться. Вот, ну, по лопастям скажу, все идеально. Все хорошо с ними. Вот. Хаб тоже снял. Нержавейка. Тоже все отлично. Вот так вот. Снег упал. Скинул я его в сугроб. Четко все. Вот такой вот результат. Статор весь сгорел полностью. Провод выгорел. Эмали на нем нет. Вот один магнит, видно, вылетел. Я его вот тут увидел. Он намагниченный. Все. Пока не знаю состояние магнитов. Что да как. Вот, но смотрю, что магниты приклеились. Может, они даже и не размагнитились, я не знаю. С этой стороны вот такая вот картина. Вот так вот. Там вот все вот так выглядит. Вот. Ротор можно прокручивать, но он не с магнитами крутится. Все магниты от него это отвалились. Сейчас я перехвачу другую. Попробую покрутить. Нет, не могу. Вот так вот. Еще крутится. Все.
клинанули. Вот. Тут я уже, как я и сказал, отсоединил коммутацию от токосъемника. С токосъемником абсолютно ничего не произошло. Вот. Видно, щетки все на месте, все целое. Вот так вот. Не выдержал провод, эмаль, провод. Ну ладно, будем переделывать в будущем. Сделаем лучше. Ладно, все, пойду пока другими делами позанимаюсь. Вот такое вот видео. Снял генератор. Вот видно, тут даже все отлично. Пайка осталась, спаянные концы. Вот так вот. Магниты примагнитились к самому железу. Вот. Ну, вроде бы железо как бы целое осталось. Вот тут магнит вылетел. Один. Ну, в общем, вот видно, что изоляции нету. Она выгорела полностью на катушках. Возможно, если бы я еще смог бы остановить ветряк после того, как у него мощность пропала, магниты бы были целые. Но так как вот эти вот витки, они, получается, работали как обогреватели, видно, на них не стало лака изоляционного. Вот они нагрели железо. Вот. Ну, конечно, они его не сильно нагрели. Вот если смотреть по двухстороннему скотчу, ну, сильно он так-то уж и не поплавился. Но видно, вот эта пленка вот красная, да, все-таки нагрев и железо происходил. Вот. Ну, вот так вот все это дело накрылось. Теперь надо шпильки закручивать, вытягивать статор, выпрессовывать. Вот. По лопастям хаб абсолютно целый, ни трещины, ничего нет. Сами лопасти, на лопастях тоже нет никаких трещин, никаких таких дефектов. Вот. Ничего с ними не произошло. То есть лопасти абсолютно целые, ничего с ними не случилось. Вот так вот. Ну, хорошо, хоть лопасти остались целые. По генератору сейчас я вытащу сам ротор, выпрессую его. Ну а дальше видно будет, что уже дальше. Возможно, сейчас тут еще болты, гайки пооткручиваю, чтобы статор снять. Но статор-то не снимется, пусть будет пока на месте. Надо ротор вытягивать. Ротор вытянется вместе с магнитами, вот с этими всеми, которые запеклись. И будет видно, что там получилось. Так, что я сделал? Так, ремень этот уже не нужен. В сторону его. Значит, я взял вот отсюда, выбил просто ротор. Вот. И что я вижу? А магниты-то не размагнитились. Они очень крепко, вот видно, держатся еще. Очень сильно. Ну, допустим, холодильник. То есть мощность у них еще есть. Вот сейчас я буду смотреть, какие-то из них размагнитились. Вот я не знаю, этот слабее стал. Вот. Буду сейчас их собирать, смотреть, что да как. Вот тут вот тоже в статоре
Тоже на холодильнике можно проверять. Этот слабенький магнит. Ну, вот тут вот прям сильно отвертка примагничится. Тут слабо. Тут слабо. То есть какие-то из магнитов еще можно даже применить будет. Вот, видно. Вот так вот. Так, по подшипнику. Что можно сказать? Сейчас болт вытащу. Вот этот вот. С герметиком. Трудновато его будет вытащить. Так. Все болты вытащил. Вот это не могу вытащить, блять. Вот так вот сделаю. Подшипник хороший. Такой плотный ход. То есть с подшипником ничего не случилось. С ротором тоже как бы ничего не произошло. Вот. Только по ротору терлись магниты немножко. Вот так вот. Но я все равно уже заказал новые. Посылка пошла. Будем магниты эти потом на на что-нибудь другое использовать. Вот этот прям чувствуется сильный магнит. Прям, вот я его пальцами еле-еле отодрал. Он прям хорошо залипает. И вот этот тоже сильный. Как будто они на клей посажены. Так. С ротором ничего не произошло. Сейчас я его даже проверю на биение. Но я не думаю, что его повело. Так, это кусочек бандажа. Вот, ну, в общем, по железу. Железо целое. Вот, хотя немножко обугленное. Но я не думаю, что с ним что-то могло произойти. Вот. Почистим, вытащим медь. И все. Будет готово к намотке. Вот такой вот полет разборов. Накрылся только генератор. Все остальное выдержало. Как-то так. Все, на этом видео пока завершаю. Дальше уже видно будет, что будет потом. Мотать буду проводом 1,7. 16 витков получаться будет. Должно сюда войти. Вот, чтобы не параллелить ничего. Вот. Вот так вот. Ладно. Покеды всем. Пока.